Доброго ранку. Бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам і вітаємо наших гостей у студії. Доброго ранку. Здравствуйте. Сьогодні до нас завітав Валентин Андрійович Сенько, проректор з навчально виховної роботи Херсонської державної морської академії та Сергій Миколаєвич Тригуб, директор морського коледжу Херсонської державної морської академії. Ну і власне є про що поговорити, і завжди приємно, коли за спиною дійсно така велика кількість здобутків, тому що сьогодні академія є першою в національному рейтингу профільних вищих навчальних закладів України, і понад 47 тисяч виховань, було випущено саме з стін морського навчального закладу е, я ви перерахуйте чи я тому що серед них дійсно є і герої радянського союзу і соціалістичної праці і академіки і професори і вчені і керівники міста Херсона, і, і керівники області, дійсно да, і морських міста. структур да, да, да. ну о, головне запитання після цього виникає що ж стільки років допомагає академії триматися на плаву колись училище сьогодні академія Вы знаете, Херсонская государственная морская академия была открыта как училище торгового мореплавания 20 февраля 1834 года. Это В следующем году мы будем праздновать 180 лет. Открыта она была по указу царя Николая I. Вот я хочу буквально угу. цитату с указа. Цель всего учебного заведения состоит в приготовности молодых людей, во-первых, в штурмана и шкипера на частные купеческие мореходные суда, и, во-вторых, строителей коммерческих судов. Контингент учащихся состоял из 24 человек. Сегодня он более 5 тысяч ага. у нас студентов, курсантов и учащихся. Где-то они были в возрасте 14-17 лет, но обучение, как и сегодня, проходило в течение 4 лет. Угу. Претенденты должны были уметь читать, писать, знать четыре правила арифметики, без телесных недостатков и воспитаны в страхе Божьем. Сегодня вы, могли, до добрым... речи, заменились до курсанта. Вы знаете, да, конечно, сегодня уже 4 правила не помогут, вот. Ну а так вот если бы, если б вони в страхі Божім були воспитані, это было, давало б положительний результат. Валентин Адріш, я перепрошую. Є у нас телефонний дзвінок, Давайте послухаємо, потім продовжимо. Доброго ранку. Доброе утро. Скажите, пожалуйста, вот в свое время был такой корабль товарищ, он был как бы символ вашего заведения учебного и города. Вот какая его судьба? И второй вопрос. А что будет взамен вот этому кораблю у вас? Планируется что-то приобрести или как-то иначе решить этот вопрос? Угу. Понятно. Ну, я могу в полном, с полным правом ответить на этот вопрос, потому что я 10 лет отработал первым помощник капитана парусника товарищ. Парусник товарищ был построен в 1933 году. Но вы понимаете, суда, как и люди, имеют день рождения и день. Уже в конце, когда мы уходили оттуда с товарища, он был уже опасен для плавания в океанах. Да и в Черном море тоже. Потому что 1933 года постройки, посчитайте, сколько ему Лет. Тем более он тяжело поддавался ремонту, учитывая, что у него был клепанный корпус и сварочные работы, корпусные работы очень тяжело удавались. Мы хотели его, мы принимали меры, новый начальник тогда училища Владимир Федорович Ходаковский. мы выезжали в Англию, потом выезжали в Германию, но стоимость восстановительных работ перевалила за 5 миллионов долларов. Ну, в общем, таких денег, понятно, в колледже не было, но и в министерстве тоже не было. Поэтому, отстояв какое-то время, вот он перешел в Германию, вот, а два года он стоял и в Германии, и в Англии. Ну, вы понимаете, сама судьба товарища, она была такая, что Перед 1945 году, перед концом войны, по приказу адмирала Деница, с него был снят главный двигатель и отправлен в рейс Гитлера. А само судно было затоплено в проливе Штальдзунг и пролежало под водой более двух лет. Вы можете понять, как сказалось угу. это на судьбе судна. Ну еще одно запитание было, что мы имеем навзаим сегодня? Значит, у нас поменялась технология практической подготовки. Так как и поменялась организация учебного процесса. Мы сегодня, да и раньше были, в общем-то, тоже такие вопросы. А нужно ли учить их на паруснике? Разве водители автомобиля учат сначала ехать на телеге с лошадью, а потом? Разные подходы были к этому. Но сегодня мы имеем четкую систему практической подготовки. Вот о ней будет рассказывать Сергей Николаевич более подробно, когда о базе будет говорить. Ну, я вам скажу, что у нас есть водная станция, у нас есть для начальной подготовки матросской практики есть судно учебное небольшое ОМ-106, ну, а дальше на большие лайнеры. Угу. Только дорога в большие океаны позволяет ему удачно закончить академию и получить вот тот необходимый ценз, как говорят моряки, а это практика. Вот для того, чтобы получить диплом на право занятия команды должностей на судне. До того мы говорили про историю и а про я вот еще хочу сказать, Вы так, знаете, прошу. вот с годами формировались же традиции угу. и росла популярность. Вот интересно, в 1859 году Тарас Григорьевич Шевченко писал своему брату Варфоломею. Пишет, что ты не был дома, что ты хлопцев возил в Херсон. Хорошо сделал, если да только пристроил ли ты их в то училище торгового мореплавания. Если пристроил, то молись Богу и ложись спать. Из хлопцев будут люди. Вот вам оценка еще в те годы, понимаете. А прошли многие годы. Сегодня мы очень большое учебное заведение. Вот вы говорите ага. о современности. В нашей структуре есть морской колледж. Это то, что раньше херсонцы называли централкой, вот его начальник. У нас есть профессионально морской лицей, который готовит рядовой состав. Морской колледж готовит вахтенных помощников капитана, вахтенных механиков, электромехаников, еще и судостроители. Мы же объединились uh -huh. с Херсонским судомеханическим техникумом. Ну, я должен сегодня сказать, что э, 5000 питомцев. Около 900 преподавателей разных уровней, я буду о них говорить позже. Но сегодня я хотел бы сказать, что перед любым высшим учебным заведением стоят главные три задачи. Вот если оно хочет пользоваться ага. и быть воспринято мировыми, мировыми деятелями и так далее, это что? Подбор и расстановка профессорско-преподавательского состава. Это первый вопрос и главный. Потом создание современной учебно-лабораторной базы. Кому учить, на чем учить. И главное ⁇ это организация учебного, учебный, учебного процесса на уровне мировых стандартов. Ну, давайте так, мабуть, і підемо по да. запитанням. По да. першому пункту, який ви кажете, дійсно, да. що високого рівня знань, курсантам можна досягти лише, мабуть, завдяки кропіткій роботі того викладацького складу, який є на сьогодні у да. вашій академії. І е, не тільки викладачі самої академії там викладають, але ще й капітани також, Точно. люди, які ще ходять. Ну горе. що, в числі преподавателів, я mm. говорив, їх около 900. Академия ⁇ это единое целое. Это факультеты, это колледж, это лицей. Значит, мы имеем 11 профессоров, докторов наук. Мы имеем 68 доцентов, кандидатов наук у нас работают. 25 капитанов дальнего плавания, 9 старших механиков, где-то 6-7 человек электромехаников. Модель организации учебного процесса примерно такая. На первом-втором курсе, как в колледже, так и в академии, мы предусматриваем мощную общеобразовательную подготовку. Математика, физика, химия, доктора наук, профессора проводят и делают мощную подготовку, о которой я говорил, к изучению специальных предметов. На втором курсе идет примерно общеинженерная подготовка. Сапромат, теоретическая механика, технология металлов, материалов и так далее. Это читают ага. в основном профессора и доценты. Заложив мощный фундамент на третьих, четвертых курсах, вступают капитаны и старшие механики. Но тут тоже есть такая, ну скажем, не хитрость, ага. а э, желательно, чтобы капитан и плавал, и читал, чтобы то, что он видит на современных судах, то, что а, сейчас меняется, техническая революция на флоте идет полным ходом, чтобы он приходил и давал будущим флотоводцам. Так мы и стараемся, понимаете. Как правило, работают они на действующих судах и приносят все то новое. Но у нас есть золотой фонд кадровой академии. Uh -huh. Это кто? Ну, Атаманюк Вячеслав Филиппович. Он больше 50 лет работает в Академии представить. 18 лет он возглавлял мореходку. В учебном заведении он где-то, он у нас читает теорию устройства судна Тус или Ту, как его называют моряки. Бушуев Пау Иванович, который более 40 лет работает в мореходке. Клитвак Михаил Семенович, который читает радионавиционные, электронавиционные приборы. Более 30 лет работает. Ну и как и, конечно, Валентин Синько, который теж работает там более 35 лет. Да, ну я, в общем-то, больше отношусь к административному составу, понимаете, а это те капитаны. Вот пришел назад Пивоваров Леонид Абрамович, он руководил или командовал большущими танкерами, наливными судами, бескровный, вот Нестеренко Владимир Борисович, это те капитаны, которые будут Ну, одновременно привлекаем мы более среднее и младшее поколение капитанов. Вот Товстокор и Олег Николаевич он защитил кандидатскую диссертацию, Кущенко Юрий Александрович выпускник нашего училища. Вот уже подошли Харов, Харнов Виктору ну, Владимирович, Ну это Золотий фонд академії, котре от прийшов сріїся так 2-3-4, ну неділю оддихнув і mm -hmm. негайно геть до роботи. Ну і ще не можемо сказати великий плюс для викладацького складу вашої академії те, що для викладання спеціальних дисциплін запрошуєте і ще й високі спеціалістів То із за кордону розговор. Да. Ну ми остановимо. Я перепрошую, є у нас телефонний Дзвінок доброго ранку. Я перепрошую, я дзвінок. Доброго ранку. Нічого не слухаю. Доброго утро, вы в эфире, только выйдите, будь ласка, телевизору. Доброе утро. Угу. А, а, судя по всему, вы говорите сейчас о товарище, я хочу вернуться к этому вопросу. Если вы знали о том, что товарищ в плохом состоянии, почему же он пошел туда за границу, каким образом он там оказался до первого класса? И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, и к родителям вы так относитесь, как вы вот, ну, привели пример телегу с лошадью, то не надо было, значит, его сохранить всеми ну, методами. Угу. спасибо. Вы, наверное, не до конца меня поняли и не услышали. Отправили товарищ для того, чтобы сделать ему ремонт. Когда он прошел обследования регистра Лойда, то поняли, что там дел, дела плохи. Когда обсчитали стоимость ремонта, то поняли, что оплатить такую стоимость мы не можем. Когда собрались уйти на Херсон, то портовые власти, есть там портнадзор и все остальные, они остановили судно и сказали, что в таком техническом состоянии судно не может вернуться назад в Херсон, либо вы его Ремонтируйте, либо вы его сдавайте над металлолом, то есть, как говорят моряки, на иголке, либо, в общем-то, то есть возвратиться ему уже не дали портовые власти той страны, где он был. Ну, я зараз говорити. Дійсно. Я думаю, що вичерпна відповідь була, і нас почули нарешті. Друге, передумовою успішного розвитку будь-якого навчального закладу, це є звичайно, його технічна база. Єпериально. Сергій Миколаївич, я хочу надати тут слово вам. Буквально про те, нові новітнє оснащення і лабораторії, і знову ж таки там, де вони навчаються. Да, спасибо. Я должен вначале так сказать, сказать о том, что наш ВУЗ существенный подготовка в нем отличается несколько от других учебных заведений, потому что мы ориентированы на международную конвенцию по подготовке и дипломированию моряков. Украина ратифицировала эту конвенцию и, собственно, является одним из членов так называемой интернациональной морской организации, которая, собственно, формирует стандарты подготовки и дипломирования для морских специалистов уже на базе требований ИМО строится национальный стандарт подготовки. И, естественно, я приведу такой более простой пример. Мобильный телефон, сегодня купленный месяц назад и купленный по состоянию на сегодняшний день, это уже два разных телефона, потому что существенно изменяется интерфейс. То же самое сегодня в судостроении. Месяц между выпусками судов, это два разных судна, которые по связи с развитием информационных и коммуникационных технологий требуют новые подходы и, естественно, требуют новую подготовку от плавсостава. В данном случае мы стараемся следить и несколько даже работать на опережение этой ситуации для того, чтобы наши выпускники соответствовали всем требованиям подготовки. Вот и в свете этого мы развиваем нашу тренажерную базу. Сегодня, как я уже сказал, одним из причин, это развитие информационных технологий, соответственно, и отсюда и исходят требования к базе. Вот. И второе, это специфические требования к морякам, потому, к морякам, потому что судоводители, механики, электромеханики сегодня уже нужны со специфическими знаниями по выполнению определенных различных работ. И в свете этого наша база развивается. Сразу хочу сказать, что... Развивается она как нашими собственными усилиями, так и благодаря компании Marlow Navigation. Это одна из компаний, с которыми мы очень серьезно и давно сотрудничаем. Вот. И из основных таких наших лабораторий, которые мы буквально открыли за период с 2007 по 2012 год, вот это, например, лаборатория Хевелифт, это лаборатория, вот такая она уникальна, их всего-навсего две в мире, это лаборатория, которая позволяет обучать судовую команду для работы на судах, которые перевозят тяжеловесные негабаритные грузы. Вот. И, собственно говоря, ее уникальность в том, что это работает судовая команда, это тренажер, мы его уже неоднократно презентовали, это тренажер, который позволяет во взаимодействии судоводителя, судомеханика и крановщиков отрабатывать все операции по погрузке и разгрузке груза. Ну, можем еще сказать про тот подарунок, который ждет на всех буквально уже завтра? Про да, нового конечно. Укриття. Мы завтра к празднику приурочили открытие новой лаборатории. Это лаборатория электронной картографии и навигационных информационных систем. Вот эта лаборатория сегодня тоже уникальна, потому что, опять же, вернусь к конвенции, согласно по Манильским поправкам, внесенным с 2010 года, все суда, должны обрадать таким программным продуктом, как электронная картография, и все суда должны этому соответствовать. Поэтому без вот этой лаборатории, собственно говоря, специалист не мыслим. Вот суд этой лаборатории, вот эта лаборатория, которая обладает полнофункциональным навигационным мостиком, то есть это точно такой же мостик, как в навигационной рубке судна, и который позволяет работать с электронными картами, вот, который позволяет отрабатывать всевозможные различные программы. Для судоводілі і завтра ми відповідно, в 9.30 презентуємо і буде відкриття цієї лабораторії. Дякую. Дуже мало часу. в Ефірі у нас залишається, але за цей час я хочу все ж таки, щоб ми встигли розказати про той підхід, за яким сьогодні працюєте ви, та й в принципі всі навчальні заклади, тому що його визначає основний документ освіти, національна стратегія розвитку освіти це компетентнісний підхід вивчення англійської мови. І, звичайно, запрошуємо на захід завтра. Так. Конечно. Нужно сказать, что основные критерии в современном мировом образовании, это они все, все образование построено на основе компетентного подхода. Но компетентный подход это не то, что только то, что когда предмет разлагается на темы и в общем закладываются компетенции для нашего выпускника. Компетентный подход, он более широко охватывает все стороны, ну, например, научная активность ученых, индекс цитирования наших ученых, научных их трудов преподавателей и исследователей. Ну, так, давайте сделаем, так, ну, мы анализ не сделаем, сколько у нас докторских и кандидатских защищено на английском языке. Мало тогда что ж будут цитировать там, которые не знают русского. Мнение и оценка академического общества. Это второе. Оценка работодателей, вот о чем говорит Сергей Марлоу Navigation, работодателей международных экспертов Качество подготовки Вот я вам скажу, интересно отбирает Марлоу Navigation курсантов. Вот они собирают аудиторию, беседуют со всеми, потом выходят и говорят, вот мы берем этих курсантов ага. в эту программу «Marlow Navigation». На, ровно через лилии они приезжают и бесплатно вручают курсантам ноутбуки. Уже с полным комплектом морских программ на английском языке. Так, да, да, да. И вы понимаете, они уже сами закладывают своим будущим морякам. Вот там у них есть и программа карьерного роста и все от простого к сложному. Поэтому оценка работодателей... Ну, действительно, если такие световые видомые компании оценивают уровень подготовки и готовы вкладывать такие большие кошты. Да, очень важное соотношение курсантов и преподавательского, mm -hmm. профессорского, преподавательского состава. И главное приглашение на учебу иностранцев и иностранных преподавателей. Вот у нас считал, приезжал несколько раз с с запрашивает. Периодически читают лекции с морских учебных заведений Санкт-Петербурга, Дальнего Востока. Понимаете, приезжают и читают здесь лекции. То есть. Но главное это языковой барьер. Если мы не победим языковой барьер, понимаете, вот перед тем как ректор инициировал. Ульям Федорович Ходоковский инициировал проведение вот этого компетентного подхода. Он создал рабочую группу. Они месяца 4-5 изучали только формы и методы. Туда уходили профессора, доктора наук и главные капитаны, которые, ага. в общем-то, занимаются подготовкой ребят. Ну, языковой барьер. Недостаточный уровень владения английским языком сегодня порождает. Я вам скажу, на прошлой неделе у нас работала центральное телевидение Германии. Я понял так, что они снимали, они нашли учебное заведение, чтобы показать немцам ну, на пути в Евросоюз. Uh -huh. Да, они дали ролик где-то минут 5-10 о Академии. Они все очень внимательно снимали. Очень такой положительный ролик. У меня уже есть его вот, съемки, ну, которая там... Вот. Ну, язык. Понимаете, язык. Когда-то еще работая в, уч в колледжах, когда не было Академии, был начальник училища колледжа, я тогда работал заучим. Вот тогда он внедрил английский. Причем? Как получилось? Получилось, что по стандартам украинским мы имеем 2 часа в неделю английского языка. Ну мало это, не хватает. Мы собрали родителей, поговорили, договорились и, в общем, вели ежедневно пару английского языка. Вот он 4 года учится ежедневно. Да, помогло, но не очень. Тогда начали искать другой способ. И вот тут, в общем-то пригодился или внедрен был у нас даже вроде как школа своя коммуникативного подхода к изучению английского языка вот так компетентностной ага. так и коммуникативной ее возглавляет профессор Кудрявцев кстати у нас две кафедры английского языка одна кафедра это судовождение, а вторая судовой энергетики вот расскажи как у тебя внедряется коммуникативный да. подход вот, вот везде ага. в колледже в лице и везде собственно говоря, так коммуникативная форма преподавания английского языка это тоже одна из форм компетентностного подхода, вот и база ее построена на том, что эта форма она построена на общении. то есть курсант погружается различными способами, это дискуссия, это ролевые игры, это что угодно, погружается в англоязычную среду и таким образом вот на украинском набуивается uh -huh. вот компетенция, то есть общение а потом уже мы испробовали массу различных форм. Например, была такая форма, мы внедряем с 96-го года. Вот, Кто-то, наверное, помнит, еще тогда колледж назывался с углубленным изучением английского языка. Использовали массу форм, в том числе, например, насаждать просто словарный запас до 2000 слов, но это не дало своих результатов. И вот сейчас буквально за три года ведущий преподаватель был обучен соответственно этому форме. Он приехал, обучил наших преподавателей. И мы в целом внедрили вот эту систему, и она дала сегодня свои результаты. Все наши выпускники 100% обладают Это на сегодня конкурентно-спроможные морские фахивцы. Да, на жаль, мы должны завершить, наш час в эфире, показывает мне режиссер, тому. А можно сказать? Можно. Мы приглашаем завтра. У нас завтра большой день. У нас открытие лаборатории современнейшей. У нас завтра посвящение на берегу Днепра. У нас завтра... Підписання очевидного договора о сотрудничестве смерті. Марл... І дай Бог, щоб цей дощ прикрасився. Ми завтра виведемо більше тисячі людей на набережну. Я думаю, заради ну, спасибо. <laughs> спасибо спасибо на велике, добру, що заради такої справи він перестане йти завтра. Спасибо. Що зазвичай бажає приглашаємо на цей праздник попутнього вітру, щоб не було мілини і не було yeah. дощу. <laughs> Пасиві до спасибо. зустрічі. ¡Gracias! <muchas>